Мне холодно, знаешь, мне холодно, слышишь? Дорога лесная, в стенах да без крыши, а небо дыряво, а с небушка каплет. У мутной канавы я бросила грабли, холодные капли текут под рубашку, а зябшие пальцы терзают ромашку. Ромашка сказала: не любит, я знаю, ни фей, ни русалок, дорога лесная. Мне все по плечу, я не думаю плакать, но снова кричу в эту зыбкую слякоть, чтоб крик поднимался все дальше, все выше. Люблю тебя, знаешь? Люблю тебя, слышишь? Русская поэтесса Серебряного века, прозаик-переводчица Марина Ивановна Цветаева родилась 8 октября 1892 года в Москве. Цветаева, ее поэзия и проза – это искренность, страстность, вольница, музыка. Под лаской плюшевого пледа вчерашний вызывавый сон. Что это было, чья победа? Кто побежден, кто побежден? Все передумывают снова, всем перемучиваюсь вновь. В том, для чего не знаю слова, в том, для чего не знаю слова, была ли любовь. Кто был охотник, кто добыча, все дьявольски наоборот. Что понял длительно мурлыча сибирский кот, сибирский кот? В том поединке своего ли, кто в чьей руке был только мяч, чье сердце ваше ли, мое ли, чье сердце ваше ли, мое ли, летело вскачь? Это было, чего так хочется и жаль, так и не знаю, победила, так и не знаю, победила, побеждена. Ее стихи читать невозможно, поются, писал Андрей Белый, сравнивая их с пятой симфонией Бетховена. Стихи Цветаевой никак не перечислить к женской поэзии, которую именитые поэты считали милыми пустяками, вышиванием по канве. Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось. И зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом, с забывчивостью дня, и будет все, как будто бы под небом, и не было меня. Изменчивой, как дети в каждой мине, и так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становятся золой. И день, и ночь, и письменно, и устно, за правду да и нет, за то, что мне так часто слишком грустно и только 20 лет, за то, что мне прямая неизбежность прощения обид, за всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид, за быстроту стремительных событий, за правду, за игру. Послушайте, еще меня любите,
за то, что я умру. Современник вспоминал о ней, она читала свои стихи, как на плахе. Она и почти всю свою недолгую жизнь и жила, как на плахе, собственной страны и собственных страстей. Пригвождена к позорному столбу славянской совести старинной, с змеёю в сердце и с клеймом на лбу, я утверждаю, что невинна. Я утверждаю, что во мне покой, причастницы перед причастием, что не моя вина, что я с рукой по площадям стою за счастьем. Пересмотрите все мое добро. Скажите, или я ослепла? Где золото мое? Где серебро? В моей руке лишь горстка пепла. И это все, что лестью и мольбой я выпросила у счастливых. И это все, что я возьму с собой в край целований молчаливых.